Чтобы заставить меня идти вперед, пяточка делаем движение вверх, раз, чтобы поддеваем. Пошел. Остановка прижимаем крепко ноги и тянем повод на себя. Да, чтобы повернуть в какую-либо сторону, если мы едем, допустим, налево, мы поворачиваем. повод а второй по шейке у нас поворачиваем Направо, чуть больше правый повод чуть сильнее делаем давление пяткой он бежит рысью то есть можно рысью ехать в сердце сидеть называется учебная рысь можно облегченная вставать. Рейс может быть сокращенная, может быть широкая, прибавленная.